Начальник управления реагирования на чрезвычайные ситуации, главного управления Государственной службы Украины по чрезвычайным ситуациям в Одесской области, полковник службы гражданской защиты Крицкий Александр Иванович. Сегодня 20 сентября в результате ухудшения погодных условий произошло ряд подтоплений на проблемных участках дороги в городе Одессе, в основном это Приморский и на улице Балковской, и Киевский районы города Одессы, а также Суворовский район в районе Пересовского моста. Для ликвидации последствий чрезвычайных происшествий, а также подтопления подвалов жилых домов районов, районов области было привлечено в общей сложности 9 единиц пожарно-спасательной техники и 40 человек личного состава пожарно-спасательных подразделений. Производятся работы по оказанию помощи и взаимодействию с коммунальными службами города ограничено движение во взаимодействии с национальной полицией по подъездам к проблемным участкам дороги.